Вы знаете, это, я слежу за этим конфликтом э, через прессу, и у меня давно сложилось свое личное мнение, но я не выходил с ним на общественную, на общественную публику, э, не делал его достоянием общественности, по той причине, что я не хотел этот конфликт э, как бы раздувать. Больше всего я переживаю от того, что в городе появился новый конфликт. Он нам не нужен. Таких конфликтов у нас целый ряд был, и эти вопросы отвлекают людей от тех проблем, которые действительно есть в городе, от других каких-то занятий более, более продуктивных, эффективных. Давайте разобьем на три части. Я хотел бы проблему разбить на три части. Первое. Есть инициатива э, громадской думки. Хорошая инициатива, очень хорошая: поставить скульптуру. Я полностью за, двумя руками за. Я считаю, что мы должны людей поблагодарить за то, что они что-то делают, что-то пытаются сделать. Теперь дальше. Есть э, по сути вопрос: а нужно ли вставить памятник именно такой, как он был прописан, и в том месте, где он. Э, планировался установиться. Я бы думал, что в этой ситуации есть разные мнения, я их услышал сегодня от мнения историка, заканчивая мнением представителей церкви. Ну, Валентина, если вы видите, что есть конфликт, может быть, есть смысл отступить, и ваши члены вашей организации, и ваши потенциальные избиратели, может быть, они больше оценят такой ваш мудрый поступок, чем, скажем, продолжение этого конфликта, как мне кажется, не совсем конструктивного мне кажется я, я бы думал что с моей точки зрения лучше бы это дело как то закрыть поставить точку жирную и направить свои усилия в какое то более конструктивное направление теперь по сути исторического момента вот много говорят о том что изображение это было на храме там сегодня нам рассказал историк о том что это изображение было новое Но даже если оно было старое то я тоже имею историческое образование правда историком назвать себя не могу на многих католических храмах на, э, на внешней стороне тоже на основании колонн не основании на вершинах колонн на Э водостоках они прямо сделаны в виде изображения, в виде всевозможных химер, чертей и так далее и тому подобное. То есть мы не совсем... Точно понимаем э, психологию и взгляд на жизнь людей того времени, и мы не совсем понимаем, что они символизировали, украшая внешнюю сторону храма теми животными. Я спросил у экскурсовода, э, почему один из храмов Парижа э, украшен э, ч, э, ну, чертями, скажем, назовем это так. Он, а? Гаргульями. Гаргульями, да. Спасибо за подсказку. Он сказал, он пошутил, он говорит, понимаете, это вот такой, такой как бы Символ того, что эти существа изгоняются из храма, изгоняются из мира, а потом он пошутил: говорит: вы видите, говорит, им в задницу заходит вода, а через рот вытекает. Ну, э, вот это смысл такой. Это шутка была, я понимаю все. Но я к чему это говорю? Нельзя сегодня нам, вот правильно говорили мы, люди, которые видели, не знают, было там или нет, нельзя нам сегодня с нашим мировоззрением оценивать то, что делали наши предки. У них был совершенно другой взгляд на жизнь. Поэтому тем более, лучше этот вопрос куда-то отодвинуть в сторону. И последнее, что хотел остановиться. Я думаю, что, может быть, эта тема как-то по-другому была воспринята людьми, если бы там не было приписки. Символ города такое. Была пушка, была колба, как вы говорили. Есть орел. Может быть, даже Илья Муромец, символа города Черен. Но вот защитник города. Здесь меня немножко эта тема беспокоит. Почему? Потому что в моем представлении, в моем сознании защитник города Чернигова это Феодосий, святой Феодосий Черниговский. И когда в 86 году но чернобыльское, обошло город, были предположения научные, что это роза ветров так расположилась. Но когда я смотрю, что Белоруссия загрязнена больше, чем город Чернигов, то я склоняюсь к мнению о том, что это защита была. И люди, которые приезжают из Санкт-Петербурга, которые блокаду пережили, они завидуют нам, что в городе Чернигове есть такой защитник святой. И я считаю, что мы, наверное, не имеем права сказать, что вот наш защитник вот с этого момента Симаргл, потому что я я, например, считаю, что наш защитник Федосий. Поэтому я обращаюсь ко всем сторонам, которые принимают участие в этой дискуссии. Давайте мы, как вот говорила Валентина, давайте мы найдем какой-то компромисс, при котором бы никто никому не ставил ногу на грудь и не показывал, что вот я выиграл, а вот этот проигравший. А как жители одного города, независимо от взглядов, найдем такой компромисс, который бы убрал конфликт просто.